Сьогодні новий керівник Соміс водоканалу провів першу прес-конференцію для ЗМІ, на якій представив план заходів підприємства на березень та звітував, що зроблено за шість днів його керівництва. Навіть за такий короткий термін звіт був солідний. На розкачку часу немає, говорить керівництво. Тому до справи взялися в такому ритмі, що досі в водоканалі ніхто не бачив. Втрати води вже скоротилися на 15%. У березні будуть проводитися виїзні прийоми. Порушників та неплатників звільнять від штрафів. Тарифы на воду перерахуют. То администрация КП «Славгорводоканал» обращается к жителям города Славянска и сообщает, что абонентам, которые имеют задолженность по водоснабжению и водоотведению, предлагается до 1.04.2015 года заключить дополнительное соглашение о реструктуризации долгорассрочка. После 1.04.2015 года документы по должникам будут переданы в суд и будут производиться отключение компании ⁇ «Слава Города Канал ⁇ То есть, что это значит? Есть люди, которые сознательно знают, что они или нелегально подключены, или они подключены, но без технических условий, и берут водичку и не оплачивают. Мы им даем ну, такая акция без штрафных санкций. Пожалуйста, в течение марта месяца приходите. Мы это все узаканиваем официально, Получают они договор. Делаем технические условия, подключаем, опломбируем счетчик, и они работают с нуля. То есть никаких штрафных санкций мы не налагаем. Мы сейчас преследуем интересы о проплате и узаканивании этих дел. По должникам тоже, которые да. должны. Если счетчики стоят, учета уже но ну, по каким-то причинам, объективным, субъективным, не погасили. Есть такие должники, у которых по 20 тысяч уже накопилось долгов. Мы предлагаем, что мы каждым индивидуально проводим э, работу по реструктуризации долга. Значит, мы берем какой-то срок, в который будет комфортно человеку гасить текущие платежи и какую-то часть уже образовавшихся платежей. И тогда э, штраф за не вовремя оплату и пересчет допустим вот ну не понятно что газ дорожает три раза бензин уже подорожал электроэнергия будет дорожать естественно это все ляжет тоже на водоканал естественно будут пересчитаны как-то э, тарифы и если этот договор реструктуризации будет подписан то пересчет стоимости воды за прошлый период не будет производиться будет просто зафиксирована сумма долга понимаете это тоже так сказать шаг водоканала навстречу жителям Детальніше про це дивіться на нашому каналі у вівторок 10 березня.